Чем пахнет, чем пахнет? Ну, на Миполе, ты как раз так. Но вы на мои стартапы, мы это кошел лавикуем. Бо сегодня парфюмы у тебя просто вот такие, супер. Вот такие вот смарт-парфюмы. А также от тебя тоже, дорогой мой, смарт. Там очень даже пахнет. Вот за километр практически пахнет. А значит, мы в два часа уже... Мы начинаем. А еще знаете, чем у нас пахнет сегодня в программе? Например, умными горшками для поливания цветов. 100 крейн за 1000 дней у японскому фотопроекте. Как не получить Facebook сюрприз? Как створить модные украинские гудинники? Будем в процессе спілкуватися из Ириной Шляховой и Костянтином Гульком, властками бренду Энди Watch. Тож и как... и как раздавать подарки, мы это умело уже знаем. Просто будьте с нами, слушайте нас внимательно. И для тех, кто верно будет отвечать в конце нашей программы, Вопрос Викторина, который, собственно, мы-то и готовим. И уже его, кстати, даже знаем. Поэтому включайте скорее свои слуховые анализаторы и путешествуйте по смарт-технологиям вместе с нами. І неймовірна історія арт-проект просто зараз на М1. Отже, хочеться повідомити, що 100 країн за тисячі днів це просто amazing. Це Ничего. просто фотопроект японського фотографа, якого звати Урум Такезава. Він 103 країни відвідав за 1021 дні. А кстати, за этот масштабний проект під названням Land он і отримав приз конкурсу фотографії В самом деле, Кожен фотограф мечтає бути на його місці. Ну так, тому що побачити дійсно ці краєвиди, ці красоти. Дійсно э, пернутые можно сказати душу людини и сердце, побачите все и очима це надзвичайно красиво. Дело в и... том, что таке зава хочет просто вдохновить людей, жить поближе к природе. И именно своим проектом он говорит: Я надеюсь, что снимки а позволят заглянуть в сердце людей, посмотреть по-новому на этот мир. А сейчас мы заскречем лайвику Тазиру. Да, потому что нас сегодня супер-супер вопрос. Итак, что такое Facebook Surprise? Давайте спросим наших звезд. Так, Facebook Surprise. Сюрприз в Фейсбуке? Facebook Surprise. Это... Как в ВКонтакте, когда подарки приходят, так в Фейсбуке тоже, наверное, какие-то подарочки. Вирус в виде сюрприза. Когда у тебя все рушится... Открываешь это... И вся страница в Facebook полетела. Вот сюрприз тебе такой. Начисление бонусов в группу там или в профиль. Любовь всей твоей жизни школьная присылает тебе фотографию себя голой и говорит: вот, ну что, сходишь ко мне в гости. После гулянок фотографии, на которых тебя отмечают. Новая функция в Facebook дизлайкнуть. Я уже давно ее жду. Наверное, не Facebook У меня нет в Facebook, ни я вообще не шарю о чем-то. Да, доблестно справились наши звезды с заданием. На самом деле, Facebook сюрприз! Это не очень приятный иногда сюрприз, который вы получаете утром после удачного корпоратива. Вас кто-то отмечает, и кто-то из доброжелателей, скорее всего, отмечает на фотографии, и вы лишь утром понимаете, что вы попали в невероятную фотоотчет программы. Ну, вы же разумеете, еще это фотографии с вечеркой, то там вы... Ось такими виразами обличчя, а просто і потім вам дуже соромно. Ідекс та Нескафе одному віддають стрічі по 100 тисяч гривень на реалізацію найкращих стартапів. Зареєструй свій проект на іде Це твій шанс втілити власний стартап. Я пропоную далее крокувато. У нас тут разумности у селяки, и при этом еще разумный горшек. Да, вот единственная проблема всегда у каждой хозяйки, да у человека, у которого множество до растений дома, но нет времени и возможности поливать, придуманы специальные умные горшки, которые справляются с этой задачей на 5 плюсов. Именно так все происходит. Умный горшочек подключен к вашему гаджету, и с помощью приложения вы можете почувствовать, как себя ощущает этот растение. В случае, если ему не хватает воды, приложение вам пишет, что вода уже подошла к концу, а вы сейчас находитесь не дома, вы можете воспользоваться приложением с помощью всего лишь крошечного А можно, а можно поговорить с этой а? Так, мой улюбленный кактус, я хочу показать тебе привет, и прислать тебе этот ветерный например, там с Аргентины. Можно так Я думаю, что в приложении будет несколько функций новых, но на самом деле сейчас в предкасте цена подобного умного горшка, который пока что еще не разговаривает с хозяином, стоит 79 Então, Ну, а тем часом мы будем вплывать на вас и далее. За 60 минут мы встречаемся из Лавика. У нас да, побачення, да, да. Лайка. Да, да, да. <laughs> и дальше у нас и... с вами кто придумывает дизайны часов. Будем с вами... Как секретные спальни экипажу Boeing. Мы О, сейчас го. не знали про них. И как создать модные украинские часы. Мы об этом будем говорить с супероснователями нашего патриотичного проекта. Поэтому встречаемся ровно чем через час. Мы считаем, отсчитываем время what? и уже следим what? за вами, oh, потому что ровно ровно в три часа в студии. Go.